Всем привет! Капсулы Бронхофорта от Faberlic. Девочки, это нечто. Это не реклама сейчас, это ничего. Даю детям, заболели уже вторые сутки. Намного легче. Из сухой каши перешел во влажный. Что еще могу заметить за эти 2 дня? Но вот им полегче. Ну, дети прям не совсем маленькие. 13 и 9 лет. Желейные капсулы, все на травках. Рекомендую.